Добрый день, дорогие овны! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на июнь 2024 года. Ну что, мои дорогие, присаживайтесь поудобнее, будем разбираться. Итак, первый месяц лета, июнь. Хотелось бы сказать, что энергия будет вот такая легкая и расслабленная, но, ребята, нет. У нас до 9 июня Марс еще все-таки движется по знаку Овна, да, ваш один из главных управителей. И здесь история того, что энергия будет такая яркая, активная, амбициозная, да. И с 9 июня получается такая очень мощная квадратура с Плутоном, которая продлится до 21 июня. И я бы так сказала, этот момент он будет очень заряжен, я бы так сказала, настолько мощно, что эта сила по сути своей разрушительная. И здесь было бы хорошо направить всю эту энергию в нужное русло, в работу, в карьеру, в достижение тех вещей, которые вы давно хотели достичь, но не получалось. С учетом того, что уже в этот момент, да, у нас с 9 июня Марс переходит из Овна в Телец, это такое продуктивное время, но сама квадратура с Плутоном, да, будет разрушать. Поэтому здесь два варианта. Либо вы разрушите все то, что у вас есть, и уже пойдете, наконец-таки, куда вам нужно, если вы до сих пор этого не сделали. Либо же вы начнете, наоборот, на этой мощи и на этой энергии расти вперед, идти вперед, достигать, вложите силы. Скажу вам, что Юпитер, удача и мудрость будет в том числе на вашей стороне, потому что Юпитер у нас меняет знак с конца мая, он переходит в знак Близнецы, уже с Близнецов делает прекрасный секстиль в Овновский знак. И здесь, конечно же, все те овны, кто родились в марте, вы прямо-таки почувствуете вот эту легкость и оптимизм, несмотря на все трудности, которые дает, в принципе, квадратура Марса с Плутоном. То есть это и тяжесть, и это энергия заточена на то, чтобы что-то делать, и делать все и сразу, вот, чтобы вот прям максимально сейчас все получилось, либо как я хочу, либо мне это не нужно. Это вот такая, знаете, ловушка. Поэтому здесь Юпитер на подмоге, как говорится. Включайте мудрость, включайте всю, я бы так сказала, настройку на свои цели, на свои планы на будущее, потому что помним, что еще минимум полгода у нас кармические узлы идут все-таки по знаку Овна. И да, дорогие, никак не отвертеться, то есть еще дается вам полгодика для того, чтобы понять, простить, создать план на будущее. То есть у каждого овна в своей натальной карте, да, несмотря на то, что у Овна, в принципе, одна такая большая глобальная кармическая задача, да, то есть это делать, это достигать, это внедрять, это помогать людям, в том числе своими действиями, не просто как бы так рассказывать и говорить, да, а помогать этому миру своими действиями, заряжать всех энергией, то есть быть таким активным, амбициозным Овном. При этом еще у каждого, естественно, у нас в натальной карте есть свои задачи, с которыми мы каждый проходим их свои. Мы боремся, мы где-то страдаем, мы где-то переживаем, мы где-то волнуемся. Ребята, это нормально, это естественный ход жизни. Поэтому, да, дорогие овны, если на вас этой весной свалилось, вот, вам кажется все проблемы этого мира, то и лето, и осень будут как раз-таки тем моментом, который, я бы сказала, финальный, когда вы решите, поймете и пойдете дальше. Было бы прекрасно, скажу так, потому что это тот самый исход, который он разумный, он благоприятный, когда вы понимаете, чего вы хотите, нацеливаетесь на этот фокус своего развития и идете вперед, куда вам необходимо. Это было бы классно. Естественно, это карьера. От карьеры у вас идет и личная жизнь. И здесь такой нужен баланс. Про личную жизнь чуточку позже, конечно, скажу. Да? Сейчас все-таки про работу зафиналю июньскую. Да? Итак,
Здесь много силы, много энергии, много разрушительной энергии. Было бы классно направить ее в работу, в карьеру, в достижение, в деньгозарабатывание. Да? С учетом того, что мудрый, благоприятный Юпитер будет вам всячески в этом помогать. И здесь, конечно же, ни в коем случае не надо распылять эту энергию, хотя захочется. Очень сильно захочется распылиться, отдохнуть, ничего не делать. Июнь он такой месяц, я бы так сказала, еще такой из летних месяцев, месяц попроще. Потому что грядут еще другие 2 месяца, которые вообще, ребят, простыми не будут. Поэтому здесь, конечно же, я бы максимально на этом аспекте Марс-Плутон вложила бы все силы в свою работу для того, чтобы вот скомпенсировать ту самую разрушительную энергию, которая может перейти в личную жизнь. А так, конечно же, прекрасное время для того, чтобы совершать сделки, для того, чтобы коммуницировать, общаться, ездить, договариваться, командировки, в том числе заграничные поездки, поездки просто по стране, поездки с целью повышения прибыли, расширения своего потенциала. Прекрасное для этого время для вас будет, дорогие мои овны. Что касается любовной сферы овнов, это такая сфера, которая дает максимально много силы, которая, к сожалению, не у всех овнов классно выстраивается. И здесь необходимо найти ту самую гармонию и понимание, что на одной карьере далеко ты не уедешь. И здесь история того, что силы и потенциала у овна много, но для того, чтобы реализоваться в любовной сфере, необходимо найти тот самый баланс справедливости, баланс силы, то есть мужское и женское, найти в себе вот. И если вы мужчина, то начать прислушиваться к женщинам. Если вы женщина, начать прислушиваться к себе как к женщине, потому что у женщин овнов в основном такая большая проблема, когда и деньги идут, и карьера строится, а личная жизнь не строится. Потому что очень много мощной мужской энергии у вас и у правителей, и Плутон, и Марс. И поэтому здесь, конечно же, хочется воевать, здесь, конечно же, хочется достигать. Любовь и отношения – это такая сфера, которая построена совершенно на другой энергии. То есть здесь необходимо становиться мягче, здесь необходимо становиться мудрее, и здесь необходимо прям вот это женское в себе находить. Поэтому да, сложно будет в первой половине месяца вот как раз-таки с женским, с любовным отношением захочется все разрушить, сказать: я устал, я ухожу, я устала, я вообще, мне это все надоело, я лучше уйду в работу, в карьеру. Здесь, понимаете, необходим вот этот баланс. Время пройдет. С 20 июня будет полегче, попроще. Уйдет эта мощная квадратура, которая заставляет как раз-таки быть воинственным, да. Мужчинам проще, овнам. Они могут в работу, в карьеру это классно конвертировать и использовать. Женщины же овны, вот это, конечно же, связано еще с отношением с отцом, да, то есть особенно если папа был еще далеко-далеко, у папы не было, папа где-то на расстоянии, с папой отношения у мамы не сложились, и здесь вот такая вот позиция, когда девочки овны приняли такую историю мамы больше, да, то есть сделали там свой выбор детский какой-то, да, то есть обиды, переживания, боли, претензии. Здесь вот это вот все естественно крутится вокруг и кармических задач, да, и такой любовной реализации, и в том числе делегирования. Ну, вы все прекрасно понимаете, что женщины-овны, я знаю, у меня большинство смотрит все-таки девочек, вы понимаете, что женщинам-овнам сложно расслабиться по жизни, то есть сложно отпустить контроль, сложно делегировать какие-то свои обязанности, и вот это вот все сама, вот такая история. Поэтому мужчины-овны, если вы в отношениях с женщиной-овном, да, или вы понимаете, что им просто сложно, нужно дать им немножко времени, понимания, принятия, что это такой для них процесс всей жизни. Это и есть кармическая задача, такая большая, мощная, глобальная, потому что кармическая задача — это не как пошел в магазин, тортик купил и все, задачу выполнил. Нет, кармическая задача — это всегда задача длиной почти всей жизни. И очень часто, когда люди ее вроде как достигают, вроде как делают, потом с этого пути не уйти. Сказать: ой, да ладно, все надоело, мне хочу как раньше, раньше было проще. Начинают жить как раньше, а уже не получается, потому что
но нужно перестроиться на новое, особенно если вы в возрасте 36, 37, 38 лет. Ребят, просто понимайте, что это такой рубеж в жизни, да, вот он астрономический, астрологически, называйте его как хотите, то есть и уже ни тело, ни душа, ни мысли у вас уже не будут работать, как работали в 20 лет. В 19, когда был разворот, ну, то есть первый полуоборот кармических узлов, да, сейчас же в 36, 37, 38 мы далее, жизнь уже текет совершенно в другом ритме, то есть уже совершенно другие мысли, приоритеты и ценности. А если вы мне скажете, что приоритеты и ценности у вас нисколько не поменялись, тогда, ребята, обстоятельствами будут они все-таки изменены, потому что это естественный ход жизни, и он такой должен быть. Итак, про кармические задачи рассказала, про любовь рассказала, что первые 3 недели месяца будут очень сложными для расслабления, для отдыха, для вообще состояния любви, принятия. Поэтому здесь постарайтесь не быть столь воинственными, потому что это время пройдет. Оно пройдет, и вы спокойно потом будете сидеть и разговаривать о том, как хотелось все изменить, все разрушить, все сжечь. И те, кто, естественно, это сделают, потом придет сожаление, потому что потом нам стучится еще и с 20-х чисел рак, да, как говорится, в наши окна. И здесь мы прекрасно все понимаем, что другой эмоциональный месяц идет, и да, вот он, вот конец мая, июнь, да, и вот 3 недели, он такой легкий, воздушный, когда вроде как хочется вот прям вот с этой тельцовской энергии вот куда-то вот уйти, стать полегче, освободиться, да, то есть июнь такой месяц свободы, да, но потом грядет месяц эмоций, когда мы будем познавать все то, что мы натворили, как говорится, а натворим мы немало, дорогие овны, поэтому вот такой гороскоп. Сказать, что он какой-то сложный, нет, сказать, что он непростой. Вообще жизнь, в принципе, она достаточно сложная, и нам хочется все упростить. Да? У овнов, как кажется, овнам все должно быть логически просто, тогда в жизни, в принципе, хорошо жить. Да? Но, ребята, в этом и есть ловушка. Жизнь, она имеет столько много нюансов, даже гороскоп я вам рассказываю. У кого-то сойдется, у кого-то не сойдется. Конечно же, все зависит от усилий каждого человека, который он прилагает, потому что все овны разные, все разных возрастов, все разные привыкли преодолевать трудности. Если у вас в натальной карте есть там оппозиция или та же квадратура Марс-Плутона, то для вас этот момент какого-то классного, мощного события сейчас, да, будет, и вы такие: вау, классно, наконец-то пришло это время, вы его долго ждали, когда все начнет максимально классно получаться. То есть вы с этой энергией по жизни живете. У кого в натальной карте Плутон вообще слабый, человек не пользуется этой планетой, для него эта квадратура июньская будет очень сложная и напряженная, будет очень много там боли и страданий, да, поэтому прекрасно понимаете, что все мы разные, и если, конечно же, вы хотите свой персональный гороскоп, натальную карту. Сейчас, кстати, спеццена на эту прекрасную услугу. Те, кто долго хотел, да, поэтому в описании канала переходите по ссылке. Прекрасно понимаете, ребят, что на планете 700-800 миллионов овнов, все живут абсолютно по-разному, у всех разное воспитание, у всех разный уровень выживаемости, да, и Овен — это тот знак зодиака, который выживает всегда. Ну, то есть это знак зодиака, который наточен на борьбу и на то, чтобы не сдаваться. Поэтому, если вы живете по Солнцу, у вас в жизни все будет максимально лучше, чем если вы по Солнцу не живете. Поэтому, собственно, я и записываю гороскопы для солнечных знаков, и все транзиты, которые есть, я применяю к Солнцу, потому что по Солнцу реально понять, повлияет ли на вас этот прекрасный трин Юпитера или не повлияет, потому что это в ваших транзитных картах у всех мартовских
Овнов будет удача, будет мудрость, будет классность принятия решений. И здесь главное не зазвездиться, да, и на этой энергии не уплыть, но будет такое классное комбо, когда как раз-таки вас и будут обстоятельства подгонять, и у вас будет мудрость для того, чтобы подумать и сделать правильное решение, принять, да. Поэтому вот такая история. Дорогие мои овны, естественно, больше информации расскажу в большом трехмесячном видео для овнов. Выйдет буквально уже скоро летний гороскоп персонально для вас. Поэтому смотрите, внедряйте. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях под этим видео. Только, пожалуйста, оставляйте со своей датой, временем и местом рождения. Так я буду отвечать именно на ваш вопрос, а не вопрос какого-то другого человека, потому что именно точный ваш гороскоп говорит именно о ваших событиях. Это не общая тенденция, а именно то, что происходит с вами. Ребят, спасибо большое, что были здесь, что досмотрели это видео до конца. Я желаю вам продуктивного и активного месяца. Пусть он будет не агрессивным, пусть он для вас будет финансово прибыльным, но ради этого нужно принимать ответственные решения и не давать эмоциям себя сбить в какую-то другую сторону. Ребят, с вами была я. Спасибо, что досмотрели до конца. И увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.